Пчелы живут большими группами в ульях. Горло. У тебя кашель и горло болит? Ты приболела, дочь? Получается, да. У меня есть решение для тебя. Какое? Сейчас покажу. Прополисные леденцы. Вкусно? Угу. 2-3 раза в день рассасывай по одному леденцу. И горло быстро пройдет, и кашель. Наши контакты и телеграм-канал в шапке профиля.